Мир, любовь, любого благодать умножится в нас и через нас. Братья и сестры, то, что вы сейчас услышите, это чрезвычайнейшая ваш. Для каждого с нас. Сейчас многие увлеклись вот этими всеми движениями, пророческими датами, с нами и видениями. И они заведут многих не в ту сторону, как это было, напомню, при Лютере. При Лютере ушли в сны, в видения, отошли от Библии. Кто-то даже мог сказать, что Библия ⁇ это старая, устаревшая книга, как и сейчас говорят. И не проанализировали обстановку, не по духу жили и ушли не в ту сторону. Тридцатилетняя война, напомню, при Лютере протестанты, католиков, католики протестантов резали, там по Европе бегали. Французская революция, Первая мировая, с бляхами с нами Бог шли, там на надгруднике было, с нами Бог. Какой Бог? Это, это Бог и рядом не было. Живого и святого, создавшего небо и землю. Вторая то же самое, с крестами ездили, с крестами же ездили убивать других. Это что так, проявление любви? Ясно, что это религия не в ту сторону. Ну, давайте посмотрим. И основополагающий момент, когда... Что такое вообще пророк? Пророк — это тот, который видел изъяны общества и говорил о них. Братья и сестры, вот суммируя Многие там Талмуды, книги, да, мы и Талмуды смотрели, и раввинов и книги братьев, которые жили 50-100 тысяч лет назад, ну вот однозначно, что сложилось такое о, четкое понимание, что как отличить пророка действительно, который живет с пророческим духом, и пророка, который, ну, там, называет люди, или он сам себя. Тут есть те специалисты, которые пишут себе удостоверение даже, что я пророк, там, вот, и все. Тут разные, тут тоже там все у них эти движения есть, в этих, в кавычках, пророков. Как их отличить? Братья и сестры, очень просто. Ни один пророк не говорил дат. Я помолчу. Если вы найдете мне в Писании, в Святом Писании, в Святом Писании, если вы найдете хоть одно место, где есть написано, что пророки говорили какие-то даты, время наказаний, да, пророк сказал, за то, что вы субботы не соблюдали, не соблюдали седьмые года, субботы, 50-е года, 70 лет, вот туда. Но дня и часа он не говорил. То есть можно было посчитать 70 лет, да, от начала до конца, но дня и часа не говорил. И он не говорил такого-то числа, такого-то месяца, в таком-то это будет вот тот-то-то. Там много мест люди немножко путают где он говорил, что это видение или то что бог вложил ему на сердце, он, он, они писали месяц, год, возле какой реки там то все там все, они писали. но не писали, какие дней рождения нету, ни одного мы не найдем, Не найдем ни патриарха, нигде, где-то в талмудах, в записках раввинов, там, где-то, мы можем что-то найти. Если там кто-то ну, по-язычески уже жил, по-язычески мыслил, по-язычески и писал. Но в Святом Писании нигде мы не найдем ни дни рождения, ни дат, которые они говорили. Они говорили, к примеру, по срокам Даниила: понимали, что подошло время. Что придет Мессия, освободитель. И ну, они по разному как и сейчас, кстати, думают: думали, что придет царь какой-то, там сейчас войско соберет, римлян прогонит, сядет там, как Соломон для и Давид, и будет сидеть. То же самое: плотские мышления и духовные. Их можно так разложить туда и туда. То есть они знали, потому они встречали Иисуса, бросали ветви, одежды, свои, все, потому что. Ну, э, ждали Мессию по Даниилу в пророчестве, там же четко написано 7, 8, 10 глава, 11, кроме 12. 12 глава относится к нам. Представляете? Вот как отличить пророка? Очень просто. Они не называли дат. Вот сейчас, э, те, кто сейчас там бомбы кому-то бросает, там вдруг уже не бросает, ничего не происходит, там еще какие-то даты называют, сейчас даты называют. Братья и сестры, не ведитесь, вот просто не, не ведитесь. Чувствует ли, как это сказать, мир этот, чувствует ли мир этот, то, что время подошло. Конечно, чувствует. Старается ли он как-то сбить Божьих детей с толку? Конечно, старается. Мы же это видим за последний год, сколько было пророчеств, что там, вот за последний месяц вы возьмите, там 9 ава, вот сейчас вот там 9 ава, там где-то 12 что-то должно было произойти, в первых числах августа должно было произойти там да, в середине, сбоку, припеку, там 15 августа, там еще что-то. И вот люди шух, шух, влево, вправо, знаете, взялся за плух. Не смотри назад и даже в стороны. А вот это то, что происходит, это надо посмотреть. А что же там делается? А что там? А что кто сказал? Смотри за собой. Если ты дитя Божье, ты имеешь прямую связь с Богом через Святой Дух. И спрашивай у Бога. да, слушай, назидайся от других, <кх> да, делись информацией, там, то, все. Но то же самое, что при Лютере, нам тот путь не подходит. Мне лично этот путь не подходит. Да, сны, сны могут быть, они могут нас вразумлять, так и пишет Писание. но подтверждая только нашу позицию. И сны, если э, брать, вот, братья пишут, даже могу, могу там, ну, не, ну не буду сейчас, искать это место, что это самая такая, знаете, но ну, я бы сказал, если же чеку ну, никак не доходит, но ну, тогда Бог уже через сон там что-то покажет. Братья и сестры, если человеку что-то не доходит, то тогда он, он же там через сон ну, пытается как-то вразумить его, потому что он не слушает, он не учится, и он не имеет личных отношений с Богом. Тогда через сон, как на Навуходоносору, но на Навуходоносор он не был чужой Богу, кстати. Это то ли внук, то ли сын, вот тут я немножко путаюсь, да? то ли внук, то ли сын царицы Савской. Навуходоносор, он же просто так не возник, он еврей вообще был, по, да, и вот, ну, там, пускай не, не прямой там, но царица Савская вот с Соломоном приехала, там, соорудили они вот Навуходоносора, да, и вот это все. Ну, так пишет еврейская история да, мы же видим, дары там, то все, чтобы мудрость была, потому и мудрый был и Навухадоносор, потому и Бог ему царство предоставил. Братья и сестры, а, но мог ли носа а вот сон был, он его не понимал, потому что уже языческая кровь смешалась с Божьей кровью, понятно, но уже он не мог разуметь многие вещи. И мы видим, 7 лет траву ел, потом Бог его простил. Братья и сестры, но есть моменты, да, что нету дат. Вот заметьте, почему Иисус, Иисус даже мусульмане считают пророком Иисуса. Почему? Потому что он, он сказал, дня и часа мы не знаем. Никто не знает, даже ангелы небесные не знают. Почему? Потому что Бог вправе, как вот по Ниневии, вот решил Бог уничтожить ненависть, Послал пророка. Пророк сказал, а это не сбылось. Он расстроился, сел на горе, почесал, видно, за, за отелок, говорит, так, Боже, все. ну, я, наверное, и не пророк, и вообще там я никто, да. И вообще гад, паразит, там, я не знаю, что он там себе говорил, конечно, ну, наверное, в этом что-то стиле. И Бог сказал, а что мне не пожалеть вот этих людей, которые раскаялись? Братья и сестры, сроков-то нету называли какие-то ну э, года там или как чтобы мы понимали периоды периоды но дня и часа мы не можем знать мы можем предполагать мы можем видеть некоторые вещи но чтобы вот так сказать день и час у меня лично смелости такое нету и мне бог это не говорил Да немножко мы разобрались с праздниками разобрались с этим для чего чтобы быть готовыми, быть подготовленными к тому, когда начнутся катаклизмы, к вознесению, ну, что Бог одних заберет, других не заберет своих, одних возьмет как невесту, от тех родственниками, тем друзьями, те вообще будут на мне в приглашенных, званых, званых, приглашенных. Есть разница? Есть разница. Поэтому, когда кто-либо вам говорит о пророках там, или еще что-нибудь, то вы будьте очень внимательны. Пророк это который говорил о всяких вещах нехороших обществу, и в то же время в пророческом виде говорил, как выйти с, этого, с этих положений. И если народ не выходил, то он назначал срок для чего? Для исправления их.